Андрей уже установил трубу. Сейчас вот мы подрежем ее под нужный размер и зафиксируем хомутом из нержавеющей стали. Значит, мы изготовили накрывную крышку. Изготовили объемную накрывную крышку. Вот, объемная, почему? То есть бортик будет выступать, да, и сам дымник, сам колпак покажется более объемным. Вот. Далее, что мы здесь видим? Мы сделали, то есть там прорезали отверстие, да, то есть для того, чтобы вышла труба из нержавеющей стали диаметром 300 миллиметров. И обратите внимание, да, вот, что подняли бортик, вот, специальным бендером подняли его на 10-12 миллиметров, да. То есть труба будет выходить, если даже попадут осадки под крышу, вот, то этот бортик защитит от внутренних протечек. Соответственно, надо еще загерметизировать, надо, то есть нанести герметик по кругу, чтобы не было протечек. Андрей, мне не удается вот это слово. Здесь, как мы и говорили, будет установлен вентилятор с чем, Андрюх? Приблудительной вытяжкой. С приблудительной вытяжкой. Мы вывели кабель. Слушай, а его надо защитить, да, чтобы не порезало? Или ты сделал маленькую отбортовку? Там что сделал? А там ничего не сделаешь, слишком маленькая дырка. Слишком маленькая дырка? Мы ее еще и засиликоним, чтобы он вообще там намертво поставил. Что сделаем? Засиликоним, чтобы он намертво поставил. Ну и чтобы не порезало, да, как бы металл там, да, на всякий случай всю Да. эту историю, да? Я понял. Хотя это кожух защитный у него. Ну, то есть плотный? Да. Я понял. Андрюх, что самое важное вообще вот для людей, которые делают контент? Как ты думаешь, вот подписка, там, колокольчики, сколько народу Любой смотрит? ваш актив нас мотивирует на новые вещи. Вот они. Так что ждем лайкосов от вас. Ну что ж, в чем плюс вот этой накрывной крышки? Вот, значит, в случае косого дождя, вот, а что мы увидели буквально недавно на одном из наших объектов, где накрывная крышка была, очень сильно спасает, когда идет косой дождь, да, то есть может протекать и внутри, да, то есть шахты. Здесь вот мы видим вот такую накрывную крышку, она же является, скажем, объемным элементом, вот, который создает, во-первых, объемность нашему колпаку, а во-вторых, если снизу смотреть, не видно, да, то есть не видно серость вот здесь вот, да, вот как правило, видно внутреннюю часть дымника серого. Фиксируем изнутри все на, значит, дюпель и на кровельные саморезы, вот, с резиновой ЭПДМ прокладкой, то, что не даст в последующем возможности, вот, протечки. Ну, вот так вот надо будет подрегулировать, да, то есть немножко все вручную. Валим бортик, да, то есть там под небольшой конус, не под 90 градусов, мы его согнули. Вот. Так, ну что ж, нанесли обильным слоем по кругу, нанесли силикончик, то есть закрыли всю эту часть, да, то есть щель, которая была между бортиком и трубой из нержавеющей стали. Вот. Здесь, как мы видим, тоже все засиликонено. Так, значит, сейчас вот мы установим принудительный вентилятор. Это у нас испанский вентилятор. Переверни его, Андрюха, да, еще раз. Вот, выглядит он следующим образом. Уже порекомендовал себя довольно-таки хорошо. Смотрю, много там ребят, кто каминами занимается, его используют. Вот это основание в комплект не входит. Вот, основание из нержавеющей стали мы чаще всего изготавливаем либо для медных труб, либо для труб из нержавейки. Вот, с такой тоже отбортовочкой, с обратной отбортовкой. Сейчас Андрей его зафиксирует, вот, установит на его положенное место. А нас, смотрю, дождь накрывает потихонечку. Как надо? Так, отлично. Отлично, вентилятор встал. Остается, то есть потом только
соединить вот этот кабель, да, как бы с кабелем, который находится под крышкой. Вот. Видимо, нам придется приехать еще раз, когда электрик будет здесь, для того, чтобы демонтировать дымник и подсоединить вот этот вентилятор. Вот такая вот, ребята, история. Вчера у нас была сумасшедшая температура, 34 градуса, а сегодня дождик идет. Нам надо установить, еще успеть колпак на трубу. Понимаем? Да. Оделся? Да. Так, стал четко. Ну что, колпак установили. Остается теперь закрепить его. Сам колпак закрепим к основанию, да, то есть там к крышке. Вот, к крышке с основанием. Вот получается вот такой вот вид. Мы и говорили, да, как бы, что крышка объемная, то есть там выступ у нее там порядка 40 миллиметров. Сейчас всю эту историю там чуть-чуть затянем. Вот, все будет ровненько в плоскость. Добро пожаловать домой, колпак Hi-Tech Millennium. Так, ну что, Андрей, наверное, я подниму коптер, да, как бы еще. Вот, ты пока здесь все зафиксируешь. Вот, подниму коптер, сделаем несколько фотографий. Ну что, мы думаем, что ролик получился немножко скучноватым, поэтому добавим чуть-чуть хорошей музыки для того, чтобы все это прошло веселее. Прямо вот отсюда будет экзибит играть, наверное. Ребята, давайте делать качественную работу. И в случае чего, знаете, обращайтесь к нам. Вот. На сайте Викерс можно посмотреть ассортимент нашей продукции, конкретно колпаки, потому что не зря же мы проделываем эту работу. Вот. Также будем признательны за хорошие комментарии с какими-то интересными идеями, да, вот, и лайкосы, ваши лайкосы, лайк вверх, всем пока. Paramedics came to save you, but you in 1,000 pieces. That AK just one cage you. Diamonds in my watch, call it hard times. You rent yours, I brought mine. Think I got a case of insomnia, cause I got my eyes open at all times. Chevy same color as mustard.